Какие-то ужасы с утра. Головы куриные раскиданы. Но это они вчера не доели. Здесь тоже. Так и вот еще. Пипец. Это дядя Толя кашу оставил. Что-то они обычно по-другому там оставляют, прячут ее. Кто это сделал? Вороны, наверное. Собакам-то нахрен эта каша не нужна, они этого ко мне едят. Ой. Всю скамейку засрали. Ой, а утречко-то хорошее у нас. Так, кто тут у нас такой спит? Ати. Ой, ты мой мальчик. Ой, ты мой мальчик с сиолятки. Котя. А Буська только что лаяла там. Так хотела показать. Ой, красиво. Это сейчас 8:30. Мисута идет. На солнышке там загорал, что ли? А где Буся? Лаяла тут кого-то. На первом обходе. И вот тоже след от самолетика. Он уже растаял. Красивое небо у нас тут. Вороны. Я думаю, кашу не вороны все-таки съели. Размазали, вернее, а не по-другому. Так. Вот мои собачки. Ати. И Буська там. Надо ее поймать, конечно. Ой. Келюк. Пойдем. Три часа у нас. 4-й. Начало. Вот такие у нас облачка тут. Хорошо ветерочек. А то прям душно. Жарко. Красота. Небо голубое. Собаки, конечно, не пошли никуда со мной. Лежат. Солнце в зените. Вот у нас 6 часов. Солнце еще шпарит. А вон там, похоже, дождик идет опять к нам. Вот спилили тут деревья. 2 которых сломалось и 2 которые могли сломаться. И может быть у меня тут столик будет. Вот так вот. Вперед здоровье у нас тут. Ну что, начинается жаришка у нас. Класс, как хорошо сейчас. После жары-то кайф. Ой, печальная буря опять. Вот уже капельки, по-моему, дождя. Ну, я думаю, мы спасли наш вагончик, спилив эту осину или ольху, которая нависала в его сторону. Она чуть на него и не упала. Пришлось тросом тянуть в другую сторону. Мы справились с Вовкой. Правда, без разрешения начальства.
Ну, надеюсь, нам за это ничего не будет. Вот из окна снимаю. Ать там кушает. Я дала бараньи косточки, там всякие жилки. Вот. Все баранинку любят. И Шутка со мной здесь в проходе лежит. Ой, сейчас я пойду выйду под дождь. Так хочу охладиться. А то мы это деревьями этими занимались. И так солнце пекло еще. Вот прошло минут 10-15. Вот уже дождик накрапывает. И порывы все сильнее ветра. Совсем темно стало, даже фонари включились. Они на свет, я так понимаю, это когда темнее становится, они включаются. Ух, ух, молния. Я такое мерцание видела. О, гром. Сейчас поснимаем, может еще будет. Ух. Шутка вышел со мной на улицу, а я там прям хочу посидеть, чтобы меня обдуло. А то стружка эта с деревьев летела. Ой, и солнце, и все это. Вот еще раз сверкнула. Вот там где-то в облаках она, видать, молния. Ее толком не видно, только так в общем мерцает. О! Правда, большого дождя уже не хочется, потому что такой большой прошел до этого. Пусть чуть-чуть обмоет, и ладно. О! Ух, опять сверкнуло. И такой он, конечно, с ветром косой. Сейчас у меня все штаны будут мокрые. Ну ладно, я переодену. Немножко посижу и пойду, а то продует еще, не дай бог, когда еще разгоряченный.
больше птичка, дрозд, что ли. Ну все, пойдем мы. Ой-ой-ой. А! Шутка пойдем. Ой. Молодец, Митютка. Вот ходили на обход сейчас. Дождик шел, только что закончился. Так что по дороге ничего не снимала. Да, Мисута? Миша и Ати со мной ходили. Вот все мокрые. Я хоть зонтик взяла. Хорошо. И резиновые сапоги. Вот так вот. Это сейчас уже 7:30. Ну и практически все это время шел дождь, но местами сильный, местами не очень. Опять течет река у нас по дороге. Опять подмывает вагончик. Зато теперь за вагончиком ляпота. Прям сразу так много места. 3 дерева спилили. В прошлый раз сломалось вот это дерево и одна ветка с одного из этих. Вот, и мы их все 3 спилили. И я хочу здесь столик сделать. Вот. Чтобы туда хоть горшки можно было ставить или что-нибудь. А то, получается, идешь к туалету, даже вот некуда телефон положить. Или что-то еще. Только сюда, на будку. Вот у меня тут мои цветочки. Ну, помидорки, наверное, не вызреют. Ну, пусть растут. Вот. Амарант. Тоже вот там 2-3 больших, а остальные маленькие. Хотя солнца здесь много. Ну, может, тесно им. Вот тут у меня маш я посадила. А в серединке помидорка. Ну, она уже не в серединке, она уже свалилась. И вот 4 горошка посадила. Я их все проращивала для еды. Ну, и заодно думаю, дай-ка